Здравствуйте, дорогие друзья! С вами канал Заработок в интернете и покупки на AliExpress. Сегодня я вам сделаю подробный обзор о проекте RichBirds. Так как люди просят, не знают как зарегистрироваться, что-то у них не получается, и давайте я вам все подробненько расскажу. Итак, переходим по ссылочке в описании на RichBirds. Ссылку я оставлю в описании. И что нам нужно сделать, это нажать регистрация. Нам дается бонус 1000 серебра. Нажимаем регистрация. Здесь нам нужно указать свой email. Там нам придет выслана ссылка для регистрации. Вводим свой email сюда. И вводим капчу. И нажимаем выслать ссылку. Итак, что мы тут видим? Нужно ввести свой псевдоним. Давайте, например, введем заработок. Наш псевдоним будет заработок. Так. И нужно придумать свой пароль. Давайте у меня вот такой будет. Тут у вас будет, что вас пригласил Алексей 2000. Подтверждаю, что мне исполнилось 18 лет. И нажимаем зарегистрироваться. Указанный логин уже используется. Значит, нам нужно какой-нибудь другой логин придумать. Например, заработок 2000. Также пишем пароль. Еще раз пароль. Галочку и зарегистрироваться. Все, вы успешно зарегистрировались. Используйте форму слева для входа в аккаунт. Итак, пишем свой e-mail и пишем пароль, который мы придумали. И нажимаем войти. Все, как мы видим, мы вошли в свой личный кабинет. И вот у нас на балансе имеется 1000 серебра. Мы можем купить себе, по-моему, одну птицу. Давайте перейдем в купить птиц. И да, мы можем купить одну зеленую птицу. У нее плодовитость 100 яиц в час. Нажимаем купить. Все, мы успешно купили птиц. И теперь нам все, что остается, это заходить в склад яиц. И можно каждые 10 минут собирать свои яйца. Также потом их продавать. Я с этим не заморачиваюсь. Я захожу примерно раз в день. И собираю их и продаю. И также вывожу деньги. Вот нажимаем просто собрать все, но сейчас мы не сможем, потому что 10 минут не прошло. Видите, яйца можно собирать не чаще одного раза за 10 минут. А потом нажимаем продажа яиц, и также все нажимаем продать все. Тут сумма делится 50% для покупок и 50% для вывода. Курс продажи любых яиц, 100 яиц равно 1 серебро, а 100 серебра это 1 рубль. Также тут имеется ежедневный бонус. Давайте сюда перейдем и просто нажимаем получить бонус. Мы рандомно сгенерируем свое число от 10 до 150 серебра нам дадут. Вот, мы получили 22 серебра. Чтобы больше заработать, как я уже говорил, я сюда вводил 1000 рублей. Давайте я покажу, как это сделать. Нажимаем пополнить баланс. И вот, как мы видим, у нас тут действует сейчас акция до 10 июля. При пополнении счета от 1000 рублей нам дается 25% подарок. При пополнении счета от 3000 плюс 50%, от 5000 100% подарок и от 10 тысяч 200% подарок. И тут что мы должны выбрать? Это мы должны выбрать способ получения либо фрикаса, либо Payer. Я выберу Payer. И тут нам нужно выбрать сумму свою. Например, давайте 100 рублей. Нажимаем пополнить баланс. И просто нажимаем эту кнопку для продолжения оплаты. И мы перейдем на Payer. И дальше там стандартная процедура. Я этого показывать не буду. Давайте я перейду сейчас в свой личный кабинет, и там я покажу уже свою статистику. Итак, я зашел в свой личный кабинет, и давайте посмотрим мою статистику. Как мы видим, я уже, как я и говорил, ввел сюда 1000 рублей, и уже заработал на этом сайте 5014 рублей. Это неплохо. Давайте сейчас я сделаю выплату. Сколько у меня тут подкопилось, давайте соберем свои яйца, нажмем склад яиц, нажмем сам все, дальше нажмем продажа яиц, и продать все. Все, давайте закажем теперь выплату. Нажмем заказать выплату. Я выберу Payer. Так как мне доступно, у меня можно вывести 50 рублей. Давайте напишем. И нажмем заказать выплату. Выплата приходит автоматически, инстантом. То есть сейчас мы уже получили денежки. Как мы видим, написано выплачено. Статус выплачено. Итак, давайте перейдем в Payer, и я вам продемонстрирую, что деньги пришли. Вот как мы видим, плюс 49 рублей. Тут у нас имеется небольшая комиссия. В общем, но пришли. Давайте перейдем в историю.
И вот выплачено пользователю Алексей 2000 с проекта richbirds.org. Ну вот, проект платит. Также тут имеется реферальная программа, 5-уровневая. Мы получаем 30% на счет для выплаты. Ну что ж, вот теперь вроде бы все подробненько вам рассказал. А нет, мы будем получать 20% в виде серебра от любого реферала на любом из 5 уровней. Также вы можете ознакомиться с новостями. Тут имеется правило о проекте. Также пользуйтесь акцией, закидывайте сюда деньги, и вы будете в полном профите. Ну все ж, дорогие друзья, всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Ссылочку я оставлю в описании. И всем пока.